вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні ми говоримо про шахи, і нам в цьому допоможе товчига Олег Григорович. Здравствуйте. Рад видеть вас в нашій студії. Скажіть, як дела в шахматах у нас в Україні в першу чергу? Ну, внешне у нас дела, в общем-то, неплохо. На каждом из із... мировых крупных соревнований наши команды занимают места не ниже третьего. Так за последние пять лет один раз мужская, один раз женская команда выиграли Олимпиаду. Женская команда была чемпионом мира в командном зачете. И вот даже сейчас закончился командный чемпионат мира э, в Ереване, где наша мужская команда заняла высокое второе место, да, уступив команде Китая, вот, где действительно играл сильный подбор игроков. И то, в общем-то, уступила такой, в такой хорошей борьбе, конку, конкурируя с ними до предпоследнего тура буквально. Вот. То есть можно сказать, что у нас вот во многих видах спорта традиции, которые были в советское время, они утрачиваются. Но вы ну, можете сказать, что в шахматах этот уровень удалось удержать. Значит, этот уровень удавалось удерживать очень долго. В 90-е годы, на, в начале 21 века, многие тренеры работали по инерции, еще на то есть именно в хорошем понимании этого слова, что хорошо работали, еще как в советское время. Вот. Кроме того, значит, нужно отметить, что со стороны государства была очень приличная еще поддержка. В лице как на местах Дюс США поддерживались, так и существовала школа гроссмейстеров при э, Министерстве по делам семьи, молодежи и спорта. Вот. Но с 2003 года эта школа прекратила свое существование. По какой значит, причине? Значит, сначала она была переведена в Киевское городское управление под видом того, что Международный валютный фонд запретил финансировать с государственного бюджета неолимпийские виды спорта. Вот такая была формулировка. Uh -huh. вот. Ну, естественно, как я и говорил тогда руководству школы, вот в свое время я работал в этой школе 4 года. Этот, э, никакое городское региональное управление Не будет содержать школу для всей Украины Зачем Киеву тянуть всю Украину Или скажем там Львову или Харькову вот. И поэтому где-то в 2003 году Эта школа была закрыта В этой школе были воспитаны нынешние вот олимпийские чемпионы Моисеенко, Пономарев Ильянов, Ефимов Всех кого мы знаем многие, мы можем да, Жу, да, Жукова, э, все сестры Музычук там, Та же уехавшая в Россию Екатерина Лагно И многие-многие воспитывали здесь причем было очень много ребят. Вы понимаете, если сегодня сравнить наши юношеские турниры, вот, полуфиналы, финалы Украины, то конкуренция была намного выше. Вот. Ребят достойных играть в финалах было человек 20-25 в каждом полуфинале. А сегодня, вот. а сегодня? сегодня у нас вот, э, полуфинал в Запорожье мы проводили, в прошлом году в декабре я проводил, значит, играло 12 человек в полуфинале всего. То есть это состав для финала. Вот. Значит, финал в этого возраста 16 лет сейчас провели, в турнире играло девочек аж 8 человек. Причем из них 2 подключили просто местных уже на это самых 6 приехавшим. Можете себе представить. Вот. Та же аналогичная картина. Если смотришь на партии, на качество игры ребят до 20 лет, до 18 лет, все это резко. Падает. То есть то, что у нас сейчас второе место мы заняли на чемпионате мира и победы сестры Аз... Музычук, это результат того, что было раньше много лет. А сейчас у нас, получается, провал или как? И что Нет, будет ну, в перспективе? Сказать полный провал нельзя. Это самое. Значит, существует хорошо работают школы. В Виннице, хорошо работает школа в Николаеве, где в прошлом году просить, который Александр Бортник стал чемпионом мира до 18 лет. То есть еще какие-то резервы есть. Но дело в том, что этих медалей с Европой, с мира мы привозим все меньше, меньше и меньше. Я в 1998 году был руководителем украинской делегации на чемпионате Европы в Мурике, Австрия. Мы выиграли 4 золотых медалей. 2 серебряных, 2 бронзовых. И еще 4 человека попали в шестерки. Вот Понимаете? прошло время. Да. Вот прошло время. Из, из всех людей, да, действительно, Аня Музычук тогда была чемпионкой до 10 лет. Александр Моисенко был серебряным призером там, до 18 лет. Вот. И другие ребята занимали высокие места. И такая тенденция сохранялась где-то вот до начала 21 века. Ну а потом это все все-таки начало сказываться. Причем, естественно, нельзя сказать, что вот в 90-е годы, когда была школа Росмастера, уже все было хорошо тогда. Уже тогда она, началась эта тенденция к снижению. И в первую очередь это отражается все-таки на детских шахматах, на ДЮ США. Вот, на прочих других делах. Кроме того, я хочу сказать, что в этом э, вопросе очень деструктивную позицию сыграло Министерство по, по делам семьи, молодежи и спорта. Раньше оно поддерживало, а потом... Ну, оно и сейчас вроде бы поддерживает, вот. понимаете. Никто же не решил, что оно не поддерживает. Ну, например, взять хотя бы два приказа, изданных этим министерством, о, о том, что тренерами могут быть э, люди только с высшим шахматным образованием закончили институт физкультуры, иначе другие люди не могут работать тренерами, понимаете? Вот. А ведь не просто найти человека. Здесь надо, чтобы были такие позывы человека, душевные. Все-таки да, думать, думать о да. том, что да. главное было. Раньше значит, многие тренеры были это инженера, преподаватели, которые в свободное время занимались с детьми. Вот даже на сегодняшний день мы имеем бронзового призера чемпионата Европы прошлого года Семена Митусова. Его тренер Литвинов работает на заводе инженером. То вот. есть у него нет профильного спортивного да, значит, образования. В свободное время вечером он работает э, с, с этим парнем и довел его уже до состояния бронзового призера чемпионата Европы. Причем, действительно, парень занял по, по игре место свое, достойное, не случайное. Вот. Значит, что за этим стоит? Значит, э, Литвинов не может получить ни звание заслуженного тренера. Украины. Никогда. Потому что у него нет образования. образования. Да. Понимаете? То есть запрещено ему все стоит шлагбаум, вот. значит мало того, значит формально его в любой момент могут уволить и больше его на работу принять никто тренером не может, понимаете? проще взять молодого только вышедшего из института парня, да? Или да, у мол, молодых будет... есть свои проблемы, понимаете? Молодой не пойдет на ту зарплату, которая платится тренеру там где-то тысячу гривен. Попробуйте сегодня прожить даже в небольшом городе там тысячу полторы тысячи гривен, понимаете? Ну даже две тысячи гривен даже даже не деньги, вы понимаете, на сегодняшний день. То есть они не хотят работать так. Вот. А те ветераны, которые могли бы работать, есть, есть масса пенсионеров, есть масса ушедших людей из армии, из милиции, там, допустим, которые уже находятся на пенсии, но еще имеют приличный, э, приличное состояние души и здоровья своего, могли бы работать тренерами, помогать много лет еще. Их нельзя использовать в этой работе. Нам, Кром... нам говорили в Министерстве молодежи и спорта об этом. Они как-то идут на диалог. Ну, на диалог идут, но дальше диалога дело не, не заканчивается. Об этом говорили на съезде Федерации шахмат Украины в 2010 году, в 2014 году. Ну, вопрос стоит и ныне там. Значит, второй шаг был такой, значит, э, так как шахматы якобы не олимпийский вид спорта, значит, запрещено выдавать специализацию э, с отделением шахмат при ДЮ США. То есть, что значит специализация? Это 24% по зарплате тренеры, как каких бы чемпионов они не готовили, они этого дела не, не получат, понимаете? Вот. Ну, хотя при том, что министерство финансирует и поездки команд, и все остальное, все, все это выполняется. Плане, да? да, но вот именно вот эти вот два приказа министерские, они рубят шахматы на корню. Товчига Олег Григорович, судья международного уровня шахи. Досить багатолітнього суддівства, в тому числі матч між Кочним та Карповим, вібрав в себе понад тисячу матчів, 13 клубних чемпіонатів України, один жіночий та більш ніж 50 дитячих турнірів Олег Григорович провів в якості головного судді. В свої 60 років він підтримує високий рівень майстерності та є авторитетним суддею, без якого не обходяться основні змагання з шахів в Україні. Ви говорили про тому, що в нас війні і що школа. Як ми. утратили год назад Крым. И еще Донецкая и Луганская область тоже. То есть там, я думаю, тоже свои традиции были, свои тренеры, свои сильные шахматисты в разных категориях, разных возрастов. Да, ну Луганск, Донец, конечно, там были очень сильные. Луганская школа сама по себе, там была масса гроссмейстеров, таких как там, Александр Шнейдер, вот, Владислава Калинина, там, Владимир Гуревич, многие другие. Вот в свое время были подготовлены Геннадий Кузьмин, играл и за сборную СССР, и, и за сборной Украины, был тренером и работал, и тренером даже уже в, в 21 веке у нас. Вот, то же самое происходило в Донецке. Мы вот. ну, сейчас фактически там многим не до шахмат Хотя я позавчера буквально имел разговор с директором ДЮ США с Луганска. Они работают. Они переехали. Они работают, на местах, они работают да? в Луганске, как и работали, но вот поза, в конце апреля им выдали зарплату за вторую половину октября месяца сейчас. Вот можете себе представить. Ну, хорошо, этот человек, который мне звонил, он там еще пенсионер, там что-то имеет какие-то э, пенсионные, а вот, остальные... выживает, да. Но, в общем-то, вы понимаете, что э, все равно, как, как бы там культура, спорт, все, все это жизнится на, на базисе экономическом. Если там экономика стала абсолютно, не работает, то, естественно, Ну, и, не я развиваться... думаю, дети, которые занимались там, тоже, они уехали вместе со да, своими Да, Да, многие разъехались из них, некоторые уехали в Крым поначалу, некоторые уехали в Запорожье, Львов. Вот. В Крыму тоже ситуация такая непонятная сейчас, но там кроме основного фактора... Э -э что Крым, так сказать, стал неукраинским. Вот. Повлияла еще смерть двух человек, значит, президента Федерации Киселева Федора Васильевича и исполнительного директора этой федерации, многолетнего директора клуба республиканского крымского Жука Виталия Макаровича. Это, там на них все держалось. Это два человека, особенно Виталий Макаровича, там держалось очень много. От Евпатории до Кирчи. Вот, он организовал, соединял это все, мирил там всех. Вот. Ну и кроме того, я вам хочу сказать, что у некоторых людей проявились тенденции тоже. некоторые помчались играть чемпионаты России. Вот. Также Оксана Грицаева, которая а По была какой причине? Потому дважды что там... призером бронзовым Украины. Вот. Значит, ну, ей проплатили перелет Владив... с Симферополя в Владивосток, Российская Федерация. Ну, тоже такой популист был, понимаете. Владивосток, для, начала, для показухи, да. Да. Она, она, попала в финал в высшую лигу России, сыграла в высшую лигу России. Вот. В этом году она уже никуда не попала. Там это самое. Сейчас там все это гасится. Вот. Те же Шемякин и Трепишко помчались играть в чемпионаты России. Хотя, естественно, ни на мир, ни на Европу их никто не командировал, в отличие от того, что, что здесь было это на Украине. То есть там главное было просто украинских, показать, что украинские спортсмены, шахматисты переходят... Да, в это, это они хотели показать. Ну, Российская Федерация немножко, и, и кое-кто из крымчан тоже так себя повели. Но многие в Крыму остались остались за Украинской Федерацией, не желают переходить в Российскую Федерацию. Но живут выступают по славам Украины, да, живут там и, и считают себя украинцами и украинскими шахматистками. С другой стороны, есть, например, бывший член сборной страны Татьяна Васильевич, которая стала депутатом Евпаторийского горсовета, ушла в Россию, и все, она уже, значит, не наша получается. С российскими шахматистами у меня отношения, ну, э, скажем, вполне нормальные. Вот. Ну, я вот в марте месяце был в Москве на турнире «Аэрофлот». В прошлом году я был на семинаре для арбитров ФИДе, вот, организовала такой семинар. Отношения самые нормальные, меня принимают нормально, я с ребятами общаюсь, все. Ну, политические вопросы, стараемся уходить от них, потому что, ну, слишком они все тоже в России зазомбированы. За... Диалог сложно найти. Да, это. сложно понять, понимаете, потому что, ну, я вот 12 дней смотрел российское телевидение в Москве, ну, это, это противоположность нашему, понимаете, и, и человеку, который там вот все время сидит, оно, оно действительно вдалбливает голову, что украинская армия постоянно обстреливает Донецк, Луганск, там, Широки на Мариуполе, там другие точки, понимаете, стреляют, убивают детей, вот, все прочее. В вот. чем это не только Россия? Значит, у меня в прошлом году возник такой вопрос. Я был на Олимпиаде в Тромсе в Норвегии. Вот, ну и с одним из белорусских арбитров все время общаемся, общаемся. И вот в один из моментов он мне рассказывает такую вещь. Значит, мы все годы ездили в Молдову через Украину там, на какие-то соревнования. В этом году мы боимся ехать, потому что мы заговорим на русском языке и нас зарежут. Даже вот. Я с того дня перестал с ним просто общаться и все, понимаете. Ну, когда люди уже несут, понимаете, полную ахинею, вот это тоже просто не, ну, ни в какие рамки не А из стран Европы или из другого мира тоже общаетесь наверняка? Ну, скажем, люди. есть у меня друзья в Польше, Анжей Филиппович, опытнейший международный арбитр, который, в общем-то, меня понимает. Но, ну, в общем, у него немножко свои взгляды. Когда-то очень давно, лет... Лет 10 назад он мне заявил, что Украины был шанс в 2018 году пойти за Пилсудским. Ну, над этими выражениями смеялись даже явные националисты на Украине. Понятно, что не могла Украина пойти тогда за Пилсудским. Вот, хотя и сама существовать тоже не смогла, пришлось э, существовать в пределах СССР. Вот. Но они, вот поляки, там многие э, сербы, эти страны, вот югославские, э, многие, они ну, с каким-то сочувствием относятся к нам вернемся тогда в шаг к шахматам. Турниров есть, у нас вообще и детских проводится немало. Ну и немало, и немного, вы понимаете. На... Я хочу сказать, что э, проблема э, нынешних шахмат в Украине это действительно отсутствие большого количества массовых турниров. И тем более они вот умирают, я вам хочу сказать. Вот, например, город Южный. Одесской области. Э, Одесский пропортовый завод провел 8 фестивалей, прекрасно организованных, э, прекрасно, ну, я думаю, прекрасно проведенных. Вот. Вот уже в прошлом году его не было, сейчас решается вопрос, будет ли он в этом году, и очень большие шансы, что его не будет. Вот. Тот же Днепропетровск провел два фестиваля в 2012-2013 году, Днепропетровская осень, мемориал гроссмейстера международного арбитра Александра Мороза. В прошлом году фестиваля не было, и в этом году тоже не будет. Вот. Турниры были ну, массовейшие, более массовые, я не знаю, что было на Украине это самое раньше. Вот. Ну, проводится по мелочам работа в Харькове, во Львове. Вот какие-то турниры проводятся в, в, Одессе. Дело в том, что Украина специфичная в шахматном плане страна. Киев никогда не был, скажем так, официальной столицей в шахматном плане. Дело в том, что все, на Украине выделялись всегда Харьков, Одесса, Львов какое-то время. Хотя в Киеве... Какого-то Киев... конкретного центра никогда Киева, не да, было. Да, тоже, да. То есть какие-то периоды кто-то э, занимал более такое ведущее место. Вот. И, тем не менее, все-таки отсутствие э, клуба в столице, в Киеве, сказывается на всем развитии э, шахмат в Киеве. А не только в клуб, а где еще есть где проводить в Киеве регулярно место постоянно, где можно проводить ну, соревнования. Для того, чтобы проводить, нужен клуб, понимаете? Здесь в этом плане я хочу сказать, что очень деструктивную такую позицию против шахмат заняло руководство Центрального совета спортивного общества Украина в лице его руководителя Цепло Николая Ивановича и особенно сильно в этом деле влияет Главный бухгалтер Мельник Николай Андреевич, который вот считает, что там надо зарабатывать деньги страшные на этом клубе. А на шахматах не заработаешь, по да, его мнению. Да, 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 да. Ну, ну, минимальные какие-то. Ну вот даже последний момент был. Значит, меня попросили организовать спартакиаду посольству, там министерство, ведомств. Вот, я обратился к ним. Чтобы. Ну, даже чтобы они получили какие-то деньги за аренду со стороны Министерства спорта. Ну, в общем, ну люди так далеко летали, как там доллар плавает, как там все остальное. Понимаете, что. То есть ну, сам ну, спортивный они... интерес их не волновал. Не, не, нет, они себе цены не сложат, там и все, просто, понимаете. Вот. Ну и вот уже более 10 лет в принципе, здание помещение, которое строилось как клуб. На открытии которого был Михаил Моисеевич Ботвинник, клуб, где доигрывались партии матча Спасский Корчной в 1969 году в Киеве. Вот, Сейчас оно там, дюй США существует и все. Для массового киевлянина это самое, это помещение закрыто. Вот. Скажем так. Других помещений, ну есть Дюс США 3, есть <coughs> вот, клуб Гроссмейстера Болонь, где сейчас проходил турнир. Вот. Из разных инициаторы. Вот нужно отметить Шестарева, того же Сергея Юрьевича. Но это все на энтузиазме. Вот, это все энтузиазм, да. Вот. Ну, люди получают какую-то минимальную зарплату, но в основном, конечно, все это на энтузиазме. Тоже достают инвентарь, покупают инвентарь. В принципе, у того же Шестарева сейчас есть часы современные, ДЖТ-2010, там другие. Вот. Значит, а кто этим не занимается, у того это все дело идет на убыток. А вот как в шахматы, как заинтересовать детей, которые приходят, или большинство детей, наверное, родители, которые занимаются шахматами? А как ребенка стороннего, который родители не видел, как играть, там, отец или мать, как их ну, заинтересовать? Мне часто, мне часто задавали вопрос, когда ребенку нужно начинать заниматься шахматами. Я всегда отвечал на этот вопрос тогда, когда ребенок готов заниматься шахматами. То есть, один может это делать в 4-5 лет, а другому это и в 12 лет не пойдет, понимаете, потому что он не готов, надо почувствовать э, с ребенка, надо, чтобы он почувствовал э, само творчество, саму э, жажду борьбы, жажду победы, понимаете, чтобы он понимал, что ага, вот его, он выиграл турнир, его наградили, хотя бы грамотой, там, медалькой какой-то, понимаете, по ему поаплодировали, он выделился среди своих сверстников, понимаете, то есть таких ребят надо, конечно, поощрять, надо... А по темпераменту ребенку обязательно быть флегматиком? или меланхоликом спокойным усидчивым, или это не имеет не, значения? не это не имеет значения большого хотя конечно тем кто не усидчивый, тому труднее это все дело делать, делать вот а другой тоже сидит более сонный и у него Понимаете, у вот у, не у быстрого такого это самое все. У него идеи были в голове скажем, Ну, скажем, как Михил Таль был, допустим, понимаете, это же огонь было смотреть за его партиями. Это было просто прелесть, понимаете, вот. Или тоже бортник нынешний наш Александр, он же не сидит за доской, он бегает. Или, например, Василий Иванчук, он смотрит потолок, ему доска не нужна фактически, понимаете. Он смотрит потолок и считает варианты, все, припоминает, все. Часто приходится вмешиваться судье в ход матча, возможно, когда проявляют эмоции. Здесь надо чувствовать, понимаете, здесь надо чувствовать именно момент, понимаете. С одной стороны, игроки могут сами все решить, и именно вмешательство судей может повредить, понимаете, тому, что они сами между собой решат конфликт. Но с другой стороны, если чувствуешь, что конфликт развивается и Без не в положительную сторону, то нужно вмешаться, применить свою силу воли или как-то убедить их в нормальных всех. И а а детей, я думаю, опытных, там, более взрослых, шахматистов проще. А вот если детей, дети-то проявляют эмоции. Ну, дети, дети, детей, ну что, приходится как, как в школе, пока призывать к порядку чаще всего. Вот. Значит, э, вот последние пять лет я сужу единственный финал Украины это до 8 лет, э, юношеский. Вот. Ну что, делаю, делаю полную изоляцию детей от тренеров, от родителей. Ну, приходится просто убеждать их, что родители тоже, что, господа, ну, дайте, дайте ребятам спокойно творить, не, не, не мешайте им, просто понимаете. Ведь в этом деле очень важно, чтобы не, не мешали ни родители, ни тренеры. То есть, то, чему вы их научили за предыдущее время, вот оно должно сегодня показаться. Вот. А то, что там уже вы сейчас попадете подскажете, это уже только может навредить. Последний вопрос хочу вам задать. Вы говорили, что судья должен чувствовать. А молодые судьи, как, как долго вообще они к этому приходят? Вы понимаете, все это проходит с опытом, и, и, я, и я, в общем-то, тоже был строгим чересчур, ну, смотрел, учился, вот, семинары проходил, вот. Ну, к сожалению, сейчас тоже проблема в том, что судей привлекать для обмена опытом очень сложно. Раньше были серьезные большие бригады, куда э, наравне с э, несколькими опытными арбитрами привлекалось 2-3 молодых человека, которые могли чему-то поучиться, посмотреть, вот, за каждым из них мог быть глаз до да глаз, сейчас это очень сложно. Вот, потому что действительно вот здесь вот финансирование с Министерства очень маленькое, и сейчас практически даже у нас нет такого понятия, как выездной судья сложно кого-то привлечь. Но при этом вы держитесь на своем энтузиазме. И я знаю, что недавно вам исполнилось 60 лет. С чем вас я хочу поздравить. Спасибо, что на таких людях, как вы, держатся нас шахматы. Ну Не только мне, так громко сказано. И спасибо, что пришли к нам в студию. Спасибо. И дякую за увагу нашим глядачам. Довидься нас и надали. До побачення.